сегодня такая молодая атмосфера. Супер. Очень хорошая атмосфера. Сам становишься более молодым. Видишь, что молодежь хочет собираться, общаться вокруг Слова Божьего. Это всегда радует. А поискать, пожалуйста, актуальность данной темы? Ну, земное притяжение. Я не знаю, о чем будут говорить докладчики особо, но всегда есть сила земного притяжения, и очень всегда трудно оторваться от земли. Я немножко об этом буду говорить потом, что искать горнего – это целый процесс, и много тех вещей, которые нас приземляют, а Господь говорит, отрывайтесь от земли, чтобы достигать горнего. А что ты учишься в сегодняшней конференции? Ну, жду, чтобы Бог что мне сказал в сердце, пообщаться, познакомиться с новыми людьми. Но я бы хотела э, знать больше о Боге, Вообще, мне интересно знать, что имеется в виду под земным притяжением, хотя, в принципе, я могу догадываться. У меня есть такая мечта. Колося нам 3.2 написано, что помышляйте больше о горнем, а не о земном. И я думаю, что это как раз вот что-то похожее. Ну, я всегда, было так само, чтобы подбодриться, можно. Не знаю, я много чего хотел бы знать о том, что нас тут притягивает. И как это отпустить, чтобы потом, не знаю, чтобы потом оторваться от этого и быть ближе к Богу. Если честно, я даже не знаю, потому что мне сказали только тему, и я долго думала, как бы, что тут должны открывать на этой теме. Ну, в первую очередь, с такими верующими, как я. Ну, я надеюсь, что я сегодня почерпну много интересной информации, которую я смогу втюрить в жизнь, использовать. Ну, надеюсь, что будет все хорошо, и надеюсь, что мне Бог даст благодать, и я проведу сегодняшний день и прекрасно я, наверное, хотела бы больше узнать, что такое земное притяжение, познакомиться с новыми людьми. Переполнять просто такая душевная радость, что столько молодежи, столько радостных лиц, и вообще это очень чудесно. Ожидание, что все-таки, честно, утреннее такое ожидание, что будут новые христианские семьи. Знаете, я очекаю, то, еще Бог скажет мне на старт, то я буду работать. Я не знаю, что очекаю. Скажи, что таки на твою думку, земное тяжение? Орех. Но это то, что удерживает человека на земле и не дает ему, так сказать, полностью отдать себя для Бога, для служения Господу. Мабуть, скорее всего, это то, что человек притягивает до земли, або до объекта, або, если с приводу чего-то духовное, ну, как человек чувствует суспільство, або просто оточение, Физический закон. Это, как сказать, заземление. Очень хорошая. Все приехали с радостным настроением и видно, что хотят услышать что-то, что-то новое, поэтому я очень рад быть здесь. Скажите, а насколько актуальна данная тема сегодня? Тема актуальна для любого христианина и особенно для молодого. В 21 век, когда вот так много всего предоставляется человеку, действительно, это нужно иметь определенные ограничения и вот здесь вот земное притяжение, оно как раз об этом не скажет. Каким образом можно оторваться, как быть ближе к Богу. Эта тема важна, важна однозначно, как любовь для любого для особенно для молодого. А на вашу думку, вам удалось полностью выкласти данную тему? Я надеюсь, что да. Вот. Я постарался, по крайней мере, сделать все возможное от меня, что зависело. Но остальное, это уже, как мы говорим в таких случаях, это Бог. Я считаю, что эту тему он изложил очень хорошо. И заодно он и сказал то, что все невозможно было, безусловно, сказать. Но само в начале конференции, когда он это, именно эту тему сказал, то она, я, на мой взгляд, она дала как бы толчок или дух для всей этой нашей конференции очень хороший. И на сегодняшний день времена испытаний ушли. На мой взгляд, на сегодняшний день началось время искушений. И именно для времени искушений эта тема является самой актуальной.